Всем привет! У нас тут чудо просто произошло. Работяги притащили спирт. Вообще, что делать, если, допустим, вы приходите на объект, а у вас рабочие пены? Ну, во-первых, выгнать их, а во-вторых, можно сделать просто простейшую вещь. В общем, я вам сейчас покажу. Вот прям при них делаете, да и все. Берете их спиртягу, условную спиртягу, и просто ее сливаете. Ну все. А рабочих таких нафиг.